огромные лучики радости, благодарности. И мы в свое время говорили, Наташа, наверное, специально как-то людей собирала, не знаю как, но мы просто действительно, нам было очень комфортно, причем мы обсуждали не всегда комфортные темы, но да, я не помню ни одной сессии, чтобы, несмотря на сколько времени мы проводили, и даже когда мы начинали, слушайте, ну давайте так, по-быстрому, и так когда часа 3 прошло, мы понимаем, что нам никак по-быстрому не хочется, а хочется все поговорить и говорить и говорить, и я понимаю, что у девушек на час еще позже, то да, это был ресурс такой очень приятный. Я Свята, я живу в Софии, в Болгарии. Вот, у меня на самом деле вот Яна сказала, у нее это было там несколько дней, а потом поправилось лет. У меня, наверное, это было как-то где-то подсознательно много лет. Я к этому, мне всегда было интересно помогать, но я никогда в этой сфере не крутилась, и это произошло, мы ехали отдыхать, я в машине слушала твой вебинар про профессию аромакоучинга, как-то послушала, посмотрела на все это, думаю, ну, наверное, это то, что мне надо. И буквально, я не знаю, на следующий день, Наташа, мы с тобой поговорили, там, я с видом на море, на которое я там ехала целых 9 месяцев и доехала, и буквально там было решение принято очень импульсивно, но я ни чуточку не жалею, я очень благодарна, и, Наташа, в первую очередь, конечно же, тебе, и за все те внутренние вещи, которые сейчас я осознаю совершенно по-другому, скажем так, да. И вопрос не в теории, и вопрос не в знании, а вот скорее действительно в осознанности, потому что как бы осознанность, она может быть теоретическая, она может быть глубинная какая-то, духовная, она может быть какая-то такая, когда ты понимаешь суть, вот то, что всегда Наташа говорила, я когда говорю, да, я вижу суть, и вот такие вещи. Мне кажется, что вот это у меня начало больше, какая-то глубина появилась, судя по всему, да. И у меня были разные причины, в том числе и записываться на этот курс, и как бы непонятная ситуация. Но, наверное, все-таки вот это глубинное желание, вот этот импульс, иди и действуй, это все как-то слилось воедино, и несмотря на все загрузы, на все сложности, это было очень интересно. Какие-то вещи, которые я думала, да нет, это точно мне не будет интересно, да, после проведения там нескольких сессий, изучения себя, я понимаю, почему нет, это очень даже интересно, и за этим что-то намного больше стоит. Я уже очередную тучу книг накупила, там они уже ждут на полке, и параллельно тоже как бы, я в принципе, так понимаю, максималист по жизни, параллельно несколько курсов, и все эти курсы не прекращаются, и я все больше и больше вызовов беру, вот, но что мне очень тоже понравилось, это, конечно же, поддержка, которая была от всех участников, да, и от семьи в том числе. Даже когда мы готовились, я готовилась к экзамену, ко мне приехали родители, но это было потрясающе, когда мне там разрешили закрыться в комнате и просто учиться, а потом все это сдавать. Вот. Наверное, это как бы, конечно, вот эти все сложности, они помогают где-то и себя лучше понимать, и людям помогать. Вот, и как бы открывать себя, опять же, с новой стороны, и не бояться как бы выходить из комфортной зоны и двигаться вперед и дальше. Поэтому все новые вещи и вот понимание подсознания, что какое-то такое где-то по наитию, с помощью теории и практики, вот это было супер, Наташа, спасибо огромное за вот этот микс теории и практики, работы в командах, в тройках. Это все очень дает такую уверенность. Понятно, что дальше надо себя там двигать дальше, вот. Но и правда, за этим будущее. И я понимаю, сколько действительно людей вокруг об этом ничего не знают, и насколько людей живут в каких-то совершенно других реалиях, и это таки, да, профессия будущего, поэтому спасибо большое, что открыла эту возможность для меня, для всех нас. Вот. Я Нина, Сашу не вижу, но Саша тоже огромная, вообще очень благодарность, не знаю, тебе, Наташа, и девчонкам за то, что мы познакомились, и я более чем уверена, и будем дальше ВКонтакте, вот, и вообще и с другими девочками тоже, которые слышали, на которых я была на коуч-сессиях, поддерживающие вот этот формат, это очень важно, поэтому еще раз благодарю всех и всем